Всем привет! Тема нашего прогноза: что стучит, что гремит, что на пороге стоит. Общий прогноз. Настраивайтесь на свой информационный поток, подумайте о важных вопросах, которые вас сейчас беспокоят. Можете проговорить их вслух или про себя. Также сейчас открыта запись на энергетические чистки воском, диагностику негатива. Поэтому, если у кого-то есть вопросы, пишите в комментариях, оставлю, точнее не в комментариях, а в описании к этому видео оставлю контакты. У нас новая, как дверная скважина прорисовалась. Да, то есть пытаетесь что-то там разглядеть в будущем. Какие-то виднеются перспективы у вас. Перспективы, скорее всего, связанные с работой. И смотрите, у нас тут еще 3 жезла прорисовалась, да, такая у вас заряженная идея какая-то есть или энергия. То есть вы настроены на какую-то победу. Вы видите какие-то перспективы, выглядываете и думаете: о, это мое, это я себе возьму, да, это я смогу покорить, достичь вот той вершины, которую вы себе поставили. Еще у вас 3 человека возле вас находятся, которые как будто бы вас оберегают. 2-3 человека тут показано, прорисовались. Или же это ваши родные и близкие, или это ваши, знаете, как покровители. То есть люди, которые дают вам подсказки, которые сопровождают вас в чем-то, как учителя. Так, что еще у нас чашечка интересного рисует? Обратите внимание на состояние здоровья, особенно это низ живота. Тут какая-то полоска такая интересная, да, как будто бы какой-то порез, да, может быть маленькая операция, или же как колющее, режущее ощущение, болевые ощущения низ живота. Человек, который с фонариком идет в поиске, вы ищете что-то, новое знание. Смотрите, у вас тут свет, да, вот прорисовался в начале. Фонарь — это тоже свет. То есть сейчас вы как будто бы идете на свет, как будто бы Вселенная вас сама зовет, показывает вам дорогу. Свет — это какое-то новое обучение, новое знание, возможности, перспективы. Но к этим перспективам у вас достаточно длинный путь, да, то есть вам нужно будет чему-то обучиться. Может быть, это обучиться новым каким-то навыкам, новым умениям, да, например, владеть языком иностранным, или же разбираться в компьютерах, или же, не знаю, быстро освоить вам нужно что-то, быстро адаптироваться для того, чтобы войти в это новое. Состояние души, тут у нас волк-одиночка прорисовался, такой диковатый немножко, никого к себе не подпускаете, немножко закрылись. И состояние защиты и нападения. У нас тут лук прорисовался, как будто бы вы целитесь в кого-то или что-то. Первого, кто вас может обидеть. Да, вот такая вот у вас какая-то дикая защита себя. В ближайшее время встреча идет у вас с человеком. Смотрите, вот женщина стоит, королева, на горе, выше. И мужчина, как слуга, тут прорисовался, который... Ну, это может быть ваш помощник, например. Вы доросли до такого уровня, что наняли себе помощника. Или же, не знаю, кто-то ниже вас статуса, который, человек, который хочет вам быть полезным, хочет вам чем-то угодить, услужливый такой вот он. А у вас статус в ближайшее время поменяется, да, то есть вы себя как-то будете чувствовать, ну, по-другому, раскрепощенно. Может быть, это связано с этими переменами, перспективами, да, на работе. У вас выше должность будет, да, на вас по-другому будут смотреть. Вы в новое общество вольетесь, будете соответствовать.
этому обществу. Тучки прорисовались, да, или плохая погода, или тучное настроение, но тучи это всегда у нас временное явление, поэтому тучи сменятся хорошим настроением и солнышком. Кишечник прорисовался, какие-то тоже есть, или вздутие может беспокоить, да, вот какое-то несварение. Обратите внимание на свое питание, или вы много кушаете не той еды, или вы мало кушаете, да, может быть, не кушаете нерегулярно. Что-то у нас чашка на здоровье отсылает. Женщина прорисовалась беременная с таким круглым животиком. Может, действительно, вы или в вашем окружении есть женщина, которая в ближайшее время будет рожать, но, скорее всего, беременная женщина, это, знаете, как м, изобильная, ресурсная, готовая к новому. Вот эти перспективы, это уже готовность к чему-то новому, большему. Это большая ответственность, да, ребеночек. Это дополнительная ответственность какая-то сейчас на вас будет возлагаться, но вы сейчас вынашиваете что-то, идею вынашиваете, мысли. То есть вы еще не приняли решение, вы ждете, когда оно само родится. Также Луна прорисовалась. Ну, тоже у нас Луна, беременность, как-то оно все связано. И смотрите, такой смайлик, глаза на мокром месте. Луна это у нас эмоции, это у нас чувства, подсознание, страхи, слезы, да, то есть, может быть, что-то вас сильно страшит, вы драматизируете в своей жизни какую-то ситуацию, или же склонны к каким-то паническим атакам, к саморазрушению, да, вот какой-то у вас такой период депрессионный немножечко. Что с этим поделать? Посмотреть на ситуацию под другим углом, потому что вы сильно преувеличиваете. Да? Вот если вы трезво будете смотреть на ситуацию и не смотреть на конечный результат, тот, который вы получили, а смотреть на тот, который вы можете получить, проделав какие-то шаги. Да? То есть это состояние легко можно убрать. Ну, сначала выплакаться нужно, конечно, кому-то сильно. Если хочется плакать, то поплачьте, конечно, но недолго. Так, давайте мы еще рассмотрим совет-подсказку от карт Таро. На что в ближайшее время вам нужно будет обратить внимание, что нового войдет в вашу жизнь, какие есть перспективы. Ух ты! Перспективы, связанные с работой однозначно. Вы будете, или это идет профессионализм ваш, да, то есть вы будете магом, то есть профессионалом. У вас появится своя территория, свой рабочий стол, посмотрите, инструменты свои. Может быть, вы что-то свое будете продавать или показывать миру, то, что вы можете сделать, да, то есть это творец. Также это состояние, новое состояние, когда вы можете выбирать, когда вы можете создавать. Не соглашаться на то, что вам пришло в жизнь, а создавать то, что вы хотели бы видеть. Неважно, в каких вы условиях сейчас находитесь, какой у вас социальный статус, кто вы есть. Вы все можете изменить, все в ваших руках, посмотрите. Сила в ваших руках, ваша жизнь в ваших руках. Ну и сердце тут у нас тоже зажглось, поэтому чувства, да, то есть все должно быть у вас с любовью. Вы должны делать какие-то действия, любые свои действия с любовью. Ну еще давайте, хочется еще один посмотреть. Не расстраивайтесь, потому что как вы как новичок тут, да, то есть профессионал, но который только начинает. То есть у вас могут быть какие-то периоды подъема, периоды эмоционального выгорания. То есть вы много сил можете отдать в что-то одно, и потом все, потухли. Ждите, пока опять вот это сердечко ваше, внутреннее желание загорится, когда появится какой-то огонечек. И давайте себе время отдыха, да, то есть какие-то, может быть, спа-процедуры, или тут мы видим водичку, море, водоем какой-то. Очень хорошо будет для вас делать какие-то омывания,
посещения, просто прогулки возле воды, чтобы они вас немножко успокаивали. Благодарю вас за просмотр. Обязательно отписывайтесь в комментариях, как у вас проигрались события. И до встречи в следующих видеопрогнозах.